Польша демонстративно раскрыла объятия беженцам из Украины, стала помогать, выделила жилье на время. В городе Кракове им отдали квартиры новенького микрорайона. Жилье, предназначенное для краковских семей с детьми. Отдали с условием, что украинцы поживут до сентября и съедут. Но не тут-то было. Озлобленные украинские беженцы при принудительном выселении просто громят квартиры. Новенькая техника, мебель и даже ванная вылетают в окна. Вырванные радиаторы затапливают весь дом. О том, как жилье превращается в хлев, поляки даже ролики снимают. Syf na podłodze. W takim syfie żyje Ukraina. Нерадивые постояльцы не то что следить за жильем, они банально убираться не считают нужным. А вот выплаты и обеспечение требуют, им же вся Европа должна. Вот в центре Кракова семейка из Украины забаррикадировалась в квартире. Хозяин больше не мог терпеть антисанитарию, хамство и неуплату коммуналки. Потребовал выселяться. Достать зверьков из норки удалось лишь при содействии полиции и пожарных. Европейцы и британцы повально отказываются принимать у себя беженцев из Украины. По их словам, это грозит катастрофой, а украинцев максимум депортируют, ведь оплатить издержки они не смогут.